Доброго времени суток и снова здравствуйте. Вы на канале Рыбак Вован 48 и зовут меня Владимир. Сегодня я вот на рыбалке, опять на водохранилище. Погода сегодня, конечно, вообще ужас. Метель, пурга весь день. На дороге каша снеговая, сюда еле доехал. Вот, дороги не чищены ни хрена. Ну, с горем пополам добрался я сюда. Что получится из рыбалки из этой, не знаю. Будет рыб клевать, тоже не знаю. Ну, буду искать. Вот расставил удочки опять, поставушки свои. 6 штучек на мотылька. Буду пробовать ловить. Если это видео выйдет, то значит что-то поймал. Так что, если вы смотрите его, значит оно вышло. А значит рыбу поймал. Оставайтесь, я думаю, будет интересно. Погнали! Вот она. Эх, как так-то? Так хорошо наклоняла. И нету. Уже на этой удочке второй раз. Какая-то, может, мелкая. Ну ничего, все равно я ее поймаю. Вот она поклевочка. Есть плотвичка. Вот она. Вот она. Хотел уже переставляться. Долго не было поклевок. И вот нагнула. Ну, уже не первая. Это хорошо. Поклевочка, оп, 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 исход. Эх ты, блин, Ты вот в одной руке камера, одной рукой вынимать неудобно. Поклевочка, поклевочка. Вот она есть. Вот давит. Вот она. Хорошая плотвичка. На соседней поклевочка. Ах, здесь нету. Метель сегодня вообще. Нет, есть. Вот клюнул опять. Вот она. Подыгралась маленько мормышка. Не мормышка, а крючок. Пошевелился. И клюнул опять. Тут мотыль еще хороший пока. Сейчас. Пока клев, скорее всего, стайка идет. Надо успеть еще поймать. Как говорится, масть идет 6 секунд. Если не успеешь, то все. Поклевок долго уже не было. Минут 30-40, наверное. Ну, это захватило. Но это красавец, конечно. Вот такая селедка. Пошел за инструментом. Поклевочка, поклевочка. Ага. Есть. Опять на ту же удочку, на которую и крайнюю поймал плотвичку. Она здесь кружится.
На льду воды вообще море. Пришел, не было. А вот сейчас набурил, и из лунок давит. Так, мотыль. Мотыль еще нормальный. Метель так и не перестает. Ну, главное, чтобы рыб клевал. Остальное все мелочь. Поклевочка, поклевочка. Ух ты, ух ты. Вот она, красавица. Красавица, вот она. Хорошая. Одной рукой думал, не вытащу. Вот она. Фу. Ну, хорошая плотва. Прям вообще вот. Каждая плотвичка прям удовольствие. И вот в одном углу клюет и все. Что тут ей понравилось. С мормышкой прошел уже лунок, наверное, 6 или 7. Вообще ни одной поклевки. Не знаю, куда-то он делся, этот окунь отсюда, даже мелкий. Или как он не берет. Берет вот плотвичка на стоячку. А, поклевочка, поклевочка. Вот она. Только проговорил. Вот она и плотвичка. Нет, нет, ну, поклевывает иногда. Там минут 20-30, ну, поклевывает. Плотвичка хорошая, съедобная. Ну, если бы еще клевал бы окунек на мормышку, было бы, конечно, повеселее. А так сидеть, ждать. Вот дождь, вернее снег с дождем. Уже как бы начинаю маленько промокать. Ну, посидим, еще половим, подождем. Такую плотвичку ловить-то красота. О, какая. Поклевочка, поклевочка. И вот она, плотвичка очередная. Прячу камеру, снег, метель, и снег такой сырой, поэтому такие вот съемки в экстремальных условиях происходят. Ну, я думаю, ничего, прорвемся. Так что поддержите, ребята, лайком за экстремальные условия съемки. Поклевку вот теперь в этом углу. Оп. Ну, в общем,
снег перешел в дождь. Тут ветрище вообще в чистом поле. Принял я решение ехать домой. Да и рыба уже перестал клевать. Поэтому здесь смысл стоять на ветру и под дождем мокнуть. Нет поклевок уже часа полтора, наверное. Час 20 может. Что-то, наверное, какая-то погода меняется. И она, в общем, вот с утра вышла, поклевала и сейчас уже перестала. По рыбке сейчас я вам покажу, что я поймал. В принципе, рыбу-то наловил. О, какая селедка. Красавица. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ну и 12 вот окунек. Ну, в общем-то, вот такая рыбалка. Такие вот красавицы, плотвички. Всем, кому понравилось видео, ставим лайки. Кому не понравилось, ставьте, что поставите. В общем, я поехал. Сейчас мотаю удочки и поехал домой. В общем, подписывайтесь на канал. Пишите комментарии. Всем пока. Я домой. Скорее всего, ветер.